Доброго ранку, друзі. Вітаю всіх, хто щойно прокинувся, якщо такі є. Але я думаю, що ви вже давно разом з нами з програмою рано вранці. Вітаю всіх глядачів! Ну і як я вже анонсував і говорив про те, що ми зустрінемо в гостях сьогодні. відомого спортсмена чемпіона світу призера Олімпійських ігор з плавання йдеться про Дениса Сілантіва. Я не обманював вас. День Святого Миколая, шановний гость, у нас в студії. Доброго ранку. Доброго утра. Ну, як швидко вже прокинувся, я бачу, дістався, вже такий бадьорий. Трохи, трохи правда, от є така небридість, мабуть, Святим Миколаєм був сьогодні вранці. Ну, так, да, їм теж. Ти вже підготував подаруночок для свого дитинча? Я, ну, маленького. Ну, Сложно назвати <с> його дитинчам <с> в 23 роки. Нет, не успел. Не успел положить под подушку. Я думаю, уже когда вечером он придет так. из э, Академии, я ему подарю. Ну, а, то есть сейчас он нас, в принципе, не потому что сейчас он в, академию, Академии, так? Да, да. Тут То есть тогда раскрыть А что сам это приготовил? Какие подарок? На самом деле я еще ничего не купил. У меня еще есть целый день для этого. Да не скажи про себя так голос, Добро, то сегодня маешь вызначиться. Да, А в какой бик? Ну, он парень, поэтому я думаю ему подарить что-то мужское. то, ли мужской -то мужскую туалетную воду, да, либо а, -то або із, а, из аксессуаров. <рес> ласти у нього є вже. Є, так? Так, да. він да, любить плавати. Ну, прекрасно. Але менше з тим. Денис, скажи, будь ласка, вчора в українському домі відбулася серйозна і хороша позитивна акція. по призам, про нагородження, по награждению, по приветствиям для детей а, с детячьего будинку. Что за акция, кто нес его, в все совет Да, мы сделали вчера такой интересный проект, называется мрее детей, куда пригласили детей из двух детских домов, и сначала мы сделали фотосессию, фотосессию, mm -hmm. на которую пригласили известных спортсменов, актеров, эстрадных исполнителей, вот и кто был из зерок мы пригласили Ирину Билык, мы пригласили Владимира Горянского, пригласили э, Байрак, пригласили э, Козловского, пригласили Михаличенко. То есть очень много было известных и спортсменов, и просто людей. Ну а так, если честно, так вот честно, ну, они сейчас просто, быть, уже еще не прокинулись. Кто наибольше выкликал захопленных Восторг. детей? Так, с кем фотографировались детей наибольше? А, ну, э, очень понравилось э, с Владимиром Горянским, да, с э, Ириной Билык, э, с Слободой, со Светой. Практически все, все были настолько раскрепощены. Сначала дети зажаты ну, так, так, и гости деликат, были заниматься. Никого не, не выделят, но ну, ну, все ж таки, ну, кто користуется наибольшим попытом среди детей, я, а я знаю. Кто. Дети на самом деле одинаково ко всем относятся. То есть они, может быть, не столько э, продвинуты. Они знали Ирину Белок, они очень стеснялись ее. Может, они были в восторге от нее, да? но они так э, стеснялись подойти, рядом стать, присесть. Вот. Э, поэтому трудно сказать, что, кто больше на них произвел впечатление. А Денис Салатьев? девочка очень захотела, была девочка и мальчик, да, и девочка сказала, я буду с Денисом сразу. Насколько часто ты даешь автографы? Если я прихожу куда-то на мероприятие, то да. Если я, я как бы езжу в метро, езжу в троллейбусах, маршрутках по городу, вот, и Так, да, буває такое, що підходять і там говорять спасіба за те, що діляється, либо беруть до автографи. Ну я знаю, що ти багато їздиш по Україні, і це різні візити, і спортивні змагання, на які тебе запрошують, і на день міста, але зокрема, хотілося пригадати одну дату. Ну, два роки тому, здається, ти був в Кам'янці-Подільському, і там відбувся цікавий факт автографу, який ти дав спортсмену. Що це за автограф був? Пам'ятаєш? Это, я помню, что это было в октябре, на мой день рождения, я туда приезжал, это была Терра Героика, Эра Героев, mm -hmm. такой фестиваль у них, да, и я сейчас, сейчас не вспомню, кому именно и как звали того, кому я дал этот автограф, но это было действительно необычно, когда я дал автограф паспорт. В паспорте просто да. так. Педишол Богдан Романович Алиман. Видишь, я узнал, все про те, кто в тебя брал авторов. Я бачу, все люди на Он с захоплением показую, демонстрировал. и кажут, Денис селантия. Mm -hmm. У меня не был, але мне приятно в паспорте. Я думаю, это ну, факт. Ну это было да, необычно и у меня это было первый раз и последний пока. В паспорте больше не расписывался. Нет, а а дети дают дневники. Так что uh, а а да. Що ще? Uh, потом uh, тетрадки. Uh, ну, в общем-то, футболки, кепки. Uh -huh. На, на частях тела я не расписываюсь. Это так вырвав мое. И на деньгах, кстати, тоже. А на чему? Ну, не знаю. Я это считаю неправильным. Дурным тоном. Ну, давай тогда повернемся все-таки до того, что было вчера. Еще цикаво. Чем порадовали детей? Детей. Мы сделали им много подарков. Подарили им билеты в цирк вот, подарили им сладкие, вкусные призы, да, игрушки. То есть сделали им такой праздник, действительно, чтобы они почувствовали его, что они не одни, что о них заботятся, да, и им очень понравилось больше даже эмоциональное вот общение с теми людьми, с которыми они фотографировались. То есть многие из тех, кто добились успеха, они были не богаты, они были не из состоятельных семей, они добились это все благодаря а, своему упорству, своим чертам характера, вот своему наста, своей настойчивости, работоспособности. Поэтому я думаю, для детей это будет полезно. А, Какие мрии детей? Такие вот вопросы философские, але вот после и той реакции, которая произошла вчера, и на своем собственном опыте, про чем мечтал Денис Силантів в детстве, например? Ну я мечтал, как каждый ребенок, как каждый парень, да, быть рыцарем, да, быть спасителем, быть героем. Но не каждая дитина так мечтает, поверь мне. Думаешь? Абсолютно. Не знаю, наверное, я думал каждый, каждый парень. Ну, а ты что-то такое героичное в детстве сделал? Ну, я, вот, от, власне, пожежу затушил. От, А, ты знаешь, Якую, я, правда, вот... перед этим сам организовал. Идея. Разве креатив был. Думаю, может тоже кого-то закинуть в Днепр и потом спасти. Нет, я никого не спасал, кстати. Может, и к лучшему это, да. И я не помню. По-моему, я когда то нашел подбитую птицу вот и выходила я помню это была да это была не ворона это была пумгалка <говорит> вот она у меня жила и пока Ману у меня зажило крыло и, и потом все зыкло ну я ее отпустил А я жив на другому поверсі, вона до мене піднімалася, потім дзьом так тук-тук-тук-тук, да? двері відчиняв, заходив. Так, абсолютно. Вона лапка себе. просто була в смолі і жила в нас кілька років, от уяве собі. Так що бачиш, десь дійсно маю стверджувати, що Денис таки правий. Історії якісь однакові з дитинства, тому що вони спираються на все, що в, одну нам, час росли. в один час зростали і, мабуть, так. одним А, Денисе, мрія дітей. Так вдалося, от підвачу підсумки реалізувати. с вчерашнего захода. Да, дело в том, что те фотографии, которые были представлены в украинском доме, они продавались. И хочу сказать, что еще до того, когда мы их выставили, уже... Фотографии половины были раскуплены теми же участниками, которые и принимали участие в фотосессии. То есть звездами спорта, эстрады, кино. И деньги, мы открыли два счета в этих угу. домах, и деньги эти будут перечислены им на счета. Также там под фотографиями есть информация о том, что это за детский дом, угу. что это за ребенок. И номер расчетного счета, телефон, могут позвонить, какая нужна помощь. Это будет в течение кто, месяца висеть а в украинском кто, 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 кто доме. Кто автор идеи? Автор идеи моя жена. Инна. Она такой э, локомотив, дизельный локомотив, который идет вперед. Несмотря ни на какие трудности, она реализовывает такие э, уникальные проекты, привлекает столько интересных людей. Мы, столько друзей э, вот за это время, сколько делаем общественную работу, э, познакомились и хорошие отношения с людьми с очень многими ну передавать витанию потому что ну то, что она локомотив, це я вижу и побачив сам, когда смотрел за вашими діями за кухонным столиком. ну там чуть-чуть получилось так показалось, могло так, что я ей командую. на самом деле ей очень сложно командовать, она один из таких а людей, который лидер. так что так лидер, да, та, в семье. нет, я не скажу, что она лидер в семье, но то есть у нас нету такого, что я вот такой однозначный да лидер и ну, свою линию гну. Нет, у нас такого нет, поэтому, э, во всяком случае, мне нравится то, что у нас в семье. У нас каждый имеет свое мнение. Сьогодні у нас 19 грудня, тому цілком слушно буде почути побажання і привітання. Ти у нас сьогодні в якості от умовно Святого Миколая в нашому ефірі. В якості, ну, якщо ми зараз підемо по, по різних культурах, то і Санта Клаус, і якщо Ні, ні, я не сказав. <кахав> По-фінському називається так цікаво. Зараз я подивлюся, я тобі скажу. Так, дійсно, ти сьогодні у нас в різних іпостасіях, тому мабуть, твої. И индем и сын днем, и побажания. Ела пуки, вот, пуки. Пуки вот. В пуке Да. Так, а Я хочу пожелать и не только детям, и взрослым, чтобы они были здоровы, а для этого занимались спортом, любили спорт. Чтобы они использовали все свое время, свободное и несвободное, для того, чтобы развиваться, для того, чтобы узнавать новое, познавать новое. Для того, чтобы они всегда ценили то, что у них есть, и дорожили тем, что у них есть. І, звісно ж, я желаю як можна більше красивих, ярких і приємних моментів в їхній житті. Це було привітання від чемпіона світу про зеро Олімпійських ігор Дениса Силандіва, але все ж таки наостанок. Я дозволю запитати, Денис, про твій рецепт. Перед кожним стартом ти дійсно здобув чимало перемог і звитяги були під час твоєї спортивної кар'єри. Що було головною запорукою для тебе завжди? Ну, була чи якась от, одна думка, яка допомагала, про що ти думав кожного разу, коли, от, на старт? Та, коли виходив на старт? А, ну... Во-первых, я не скрою, я очень боялся. То есть я выходил на старт, и мне было страшно соревноваться, да. Но все равно, несмотря на этот страх, я его борол и постоянно выходил и сражался. Вот. Поэтому я всегда выходил с мыслью о том, чтобы сделать работу и получить удовольствие от этой работы, несмотря на то, что мне будет тяжело. Я говорил всегда, что это всего лишь усталость, и она пройдет. Вот. А то, что я сделаю, останется надолго. Ну, так глобально, философски. Пока ты это себе раскладал, э, свисток, старт. Ну, нормально. Это пролетает, на самом деле, очень быстро. тело Эта думка где-то... Э, э, дякую, Денису, что завитал сегодня в нашу нас у студию. Нарешті, вот, под час нашего спілкования ты уже решил, что даруватимешь сыну? Э, ну, скорее всего, какую-то, все-таки, туалетную воду. Остановлюсь на этом. Я знаю, що йому хай, хотілося б. зміні добро. Ну зі святом і тебе спасі також. та я теж поздравляю. А, ну що шановні друзі? А у нас в гостях був Денис Силантів. Про що ми вже казали, і продовжимо нашу програму «Залишайтесь разом з нами і далі.